Привет, Джо. Слушай, мне тут такое дело. Я иду по школе, прогулку. И тут ящик открыл и целую две и один коробку с фейерверками. Вот я возьму и сделаю ему. Ух ты! А ты серьезно взял? Ну да, конечно. Сейчас приду. Во. Вот это да! Уже Новый год, уже и конец света. Да, и сейчас будем праздник уже сделать. Точно, давай. Пеппи Джо, вы здесь? Давай, Джо, давай, куда-нибудь спрятать-то. Ну, давай уже куда-нибудь книжку положить, или тут положить, или что-нибудь другое. Все, я поставил. Куда ты спрятал? Ну, под костер. Ты что, за катушек съехала? Но это не специально, это... И что, не увидит из этого костера? Никто не видит ничего. Все, он идет учитель. Давай, читаем книжку. Давай. О, Пеппи, Джордж, вы что делаете? Ну, читаем с Джорджем. Тогда понятно. Да. Дети, сегодня будет новости. Какое? Открытую на летнем аквапарке. О, класс, давай. Давай, ты будешь, а я первый. Нет, стой, я бегу. О, наконец-то мы отдыхаем на зимние каникулы. Да, и теперь уже скоро новогодние каникулы и конец лета. Слушай, у меня крутая идея. Какая? Я развяжу для костер, а ты идешь, заливаю кофе. Крутая идея. Хорошо, я заливаю кофе, а ты начинаешь костер. Хорошо, я сделаю. Да давай. Пеппа, Джордж. Ребята, если вам понравилась эта серия, и вы ждете новые серии, то обязательно поставьте нам лайк, подписывайтесь на канал и также нажимайте на колокольчик рядом с кнопкой подписаться, если вы еще не нажимали на него. С помощью этого колокольчика вы будете получать наши серии сразу, как они выйдут.